Тоже ее засними. А вот эти, это вот как раз эти самые, да? Мы какие-то не мобильные. Я поняла, что эти мобильные. Тань, сейчас у Даши все болеют. Давай я вот эту байду нажимаю. Таня, они разбирались здесь, потому что, видишь, холодильник нужно было ставить. Я понимаю, они перебрали комнату. Все вот это говно, они туда... По исследованию. Ну это у Аиды спрашивай, Тань. Который, честно говоря, к ним не имел никакого отношения. У Аиды спрашивай, потому что Аида вроде здесь тоже была. Она могла к себе забрать, если бы я знала, я бы у нее сейчас сразу спросила. Ну смс-ку ей пошли. Ну пошли смс-ку ей. А что, ключей у меня от нее все равно нет. Ну да. Да, они у нее. Ну вот видишь. Только здесь вот слышно. Да, несколько. Так, не идет пока. Угу. С2 у них почему-то легочный и артальный. Супер просто. Причем это реальная запись. Настоящая. Супер. Вообще центрального клапана. Это очень интересно. Сейчас мы заслушаем. Ну да. Та-тра. Угу. Конечно, никуда не право. Хорошо было слышно, как здесь на больном. Перикардиал ног. Ну это ерунда. Тюмор плоп, батюшки мои. Хоть послушать. Это что лучше? Опухоль. Это опухоль, видимо, миксома, что ли? Что ли? А? Опухолевый хлопок? Да, типа того, миксома. Pulmonic ejection. Ну это бог с ним. Тут хоть найти aortic ejection. Ну, это главное, что говорят, что чем хорошо, потому что обычно просто аускультационные навыки на пациентах можно спокойно проводить, а вот услышать, не, слышно, какие патологии, какие здесь есть, ну, как они пролапс тут. Артальный стеноз такой ядреный. Прям посмотри, вибрирует, как потрогай, прям чувствуется. Смотри, вот сюда вот. Чувствуешь, как вибрирует? Так вот.